Кожа дубовая, но ощущение классно. Ну да. Море такое красивое. Ну да, классно. Сегодня прям вообще. Хоть и штиль, но оно, блин, море всегда оно, блин, всегда красивое. Хоть шторм, хоть штиль. И утром, когда солнышко, больше нравится, чем когда тучи. Ну да. Оно как-то смотрится по-другому. И вот я сколько смотрела, почему-то дельфинов сейчас нету. Сейчас они тебя здесь ждать будут. Не, туда, ну когда обычно, свет придет. не, ну обычно посмотрим. утром они как-то прыгают, а тут почему-то их нету. Не часто я видел тут утром дельфин. Ну почему? Нет. Их просто в шторм не видно, а в штиль Их смывает видно. в шторм. Ну а в штиль их что-то почему-то сегодня я не заметила. Все, всем здоровья, закаливайтесь и смотрите нас, мы будем вам снимать море.